Аккуратно, аккуратно, да. Положим аккуратно. Все, положили аккуратно. Есть, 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 есть. Все, тепер взяли з жорсткі ночі, переносимо прольоту. Надійшло повідомлення чергової частини і адреса, і заказівками керівників ми направилися на прильот в даному випадку. Коли ми приїхали, побачили роботу ДСНС. Людину ми дізналися про те, що людина знаходиться під завалами, людина літня, приблизно вік 65. Після того, як деблокували людину, витягнули її з під завалів, передали, ми передали більш кваліфікованим медикам-працівникам. Зараз людиною працюють в травматології і надають надалі допомогу. Руки цели, руки мужики. И на рынке в старом городе было. Слышу, бах-бах. Потом -бах. сын звонит, говорит, мама, у нас квартиры нет. Как нет? А потом уже соседи начали звонить. Вот с первого этого. Ой, все. Окна разбитые, двери пятикособоченные. Ну и само собой там в зале эти трещины глубокие, там на том углу от отопления трубы повытывала от батареи. А вы тут были, когда был обстрел? Да, разговаривала, кажу, раз бахнула, где-то близко. Второй раз, телевизор. А третий я уже бежала в коридор, а стекла за мной. А я выскочила вот туда, в подъезд. С той стороны летят шифер, камни и на улицу выскочить страшно, и не сюда было, же нельзя, вот не в углу забилось и все.